Так, итак, Geely Emgrand 7. Стучок в рулевой рейке на мелких кочках. Копался, нашел вот такие вот карданчики здесь. Это рулевая. Это, как она, блядь, называется? Тяга, скажем, не тяга. Короче говоря, вот один болт. Проверну. Вот он. Вот этот болт. И вот там внизу есть еще один на шлицах. Вот. Сейчас проверну, руль покажу. Так. Вот он. И вот второй. И вверх. Вот здесь где-то, вот он третий. На шлицах. Вот их нужно подтянуть как следует. И стук перестает. Сейчас попробуем. Все, маленький люфтик есть вот на кардане. Маленький люфтик на карданчике имеется. Ну ничего, еще походит.